мы сегодня почитаем Игоря Лунева. Неуклюжие пусть бегут пешеходы, пусть себе летят синицы и журавли. Подумал только и легче стало. Теплый декабрь над пьяными птицами потешаются, в лифтах пеняют зеркалом. Очень-очень устали. С левой стороны встал на эскалатор, едущий вверх. Просит посторониться, качнулся, ах да, Москва. Ныряет поезд в облако белой пыли. Февраль ночь пела, до Питера далеко, и до лета не близко. Вьются танцоры на зеркальных полянах. Дождик их вызвал, ни за одним из таких уследить не успеешь. Как будто кошка мимо прошмыгнула, фонаря отблеск в луже придорожной заметил я только краем глаза. Листьям опавшим счет не веду, успеть бы сходить до снегов. На могилы родных может поправить там что. Старые рамы в окошках старых домов приятно смотреть. Есть надежда, что люди, где жили, там и живут еще. Поздняя осень робко коснулся рукой скомканным листьев. И какое-то время плывут они, как старый баркас. Утренний вокзал, поезда объявлены, в минутной тиши мирный храп пассажира. До моря не так уж далеко. Давай не глупи, не умничай вот, давай. Верные друзья смиряют, не устают на царский путь наставлять. Случайно нашел забытый ежедневник, и вот читает: позвонить Николаю. Позвонил ли? Не помню. Старинный свитер уткнулся, зажмурился, представил ясно. Бегут олени, поют про туманы, про тайгу. Маленькие серебряные птицы за моим окном резвятся пронзительно. Все дальше и дальше. Вот это вот дождь. Зима. Случается так, что самые стойкие выглядят жалко. Редкие листья дрожат в стылых сетях ноября. Снег только выпал, и тут же дети измяли, весело было. Но место нашлось на ковре птичьему следу. Ковер на ковре, ласковый ранний снежок, только улегся. Листья каштана летят, вот тебе одеяло, укройся. Врезаются ломки лезвия листьев в белую шкуру. Зима поторопилась, а теперь терпеливо ждет. Ночное шоссе, на небе не облако. Елка сверкает, еду в поезде мимо и глотаю глазами ели. Тихо, упрямо борется дым с метлою, машет неловко метель своими крылами, эфемерными кулаками. Метель засыпает следы, хрустящая пыль, серебро под ногами, в воздухе звезды, синяя ночь ясна. А разве можно привыкнуть? Снежные горы ветрами наигрывают. Большая сова в длинном теплом халате вьет ночь напротив, кружавчики. Поэту звоню по деловому вопросу, а он: простите, перезвоню попозже, катаюсь на санках. Едва ли кому особо не интересно, тайна твоя, только не мне. Зато тебе интересно жить с этой тайной, как же ты с ней живешь. Ты не услышишь, как снег ступает,
бесшумно, так же бесшумно он растет, пока ты спишь, весенний стыдливый снег. Льдины уплыли, свободно дышит река. Мама говорит: сынок, не носи колпак, не тот уже возраст. Вот ведь дожил, однако, да и колпак протерся. Тихо вздохнул, и тихо сеть расплелась. Боль отлегла, расплескалась тревога. Вздохнул и вспомнил, что боли-то не было. Тогда что это сразу ли? Рано проснулся. Глянь в окно на восток, созрел апельсин. На березе сонливый скоро сорвется, взлетит, не вернется, а жалко. Новое утро по привычной дороге, идешь в полусне, а на бесхозной сливе пара плодов созрела. Попробуй пролить молоко на зеркало, может, увидишь, как ночью карельской туман ласкает озеро. Давай-ка чаю заварим зеленого под конец лета. Мне его подарили, а осенью не пригодился. Так это прожелать, так это прожить. Осень маячит на еще зеленой листве, а ты думал, солнышко светит тебе среди туч. Из колесницы придорожной сороки возьми да кивни, из дел твоих да будет, то будет не самое глупое. На летней траве иней неудивительно, мираж так мираж, все равно очень грустно, когда ты так далеко. Если уж решил у дороги селиться, не помешает привычкам звукам шагов и к мирам мимолетным вернуться ли, не знаю. Рассветную небо гладь, мало ли что бывало в мирное утро. Вот бы потрогать ближних облак и облаток свечения. Желтые сталактиты дороги. Спасибо. Стихи Брилл Нор. Здравствуйте, Надежда Эдингтова. Иван Розмаинский здесь.